Volkswagen T5. Как снять задний плафон. Откручиваем сначала два болта звездочкой, отверткой. Когда открутили два самореза, отводим стопак и отводим его в сторону. Так он крепится на две защелки. Вот хочу получше показать крепление. Вот здесь. Все, спасибо. Еще хочу посоветовать при установке обратных деталей вот эти заглушки, заклепки смазывайте силиконом. Смазали силиконом, в дальнейшем это намного проще их будет снимать. И они никогда не поломаются, даже китайские.